Тәмсез, хөрмәтле хезмәттәшләр. Без бүген Мәдәният министрлыгының ел сайын уздырыла торган Тантана театраль премиясенә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Әлеге чара Татаринформ агентлыгы сайтында да онлайн трансляция бара. Пресс-конференция ике телдә барачак, рус һәм татар телләрендә. Кунаклар белән таныштырып үтәм. Натфуллин Дамир Данилович, Татарстан Республикасы Мәдәният министры урынбасары. Бикчәнтәев Фәрит Рафкатович, Татарстан Республикасы театр әһелләре берлеге рәисе. Шевченко Елена Николаевна, Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының сәнгать белеме үзәге өлкән фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты. Башта спикерлар белән таныштырып киттек, аларга сүз бирәбез һәм соңыннан сорау-җавап форматына күчәбез. Дамир Данилович, менә бу тантана бәйгесенең быелгы үзенчәлекләре турында сөйләп китсәгез иде. Хәерле көн. Барлык хатын-кызларны Мәдәният министрлыгы исеменнән узган бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Яз бәйрәме. Сәламәтлек, бәрәкәтлек сезгә. Һәр вакыт безнең конференцияләрдә дә хатын-кызлар саны алар күбрәк. Шуның өчен алга таба да шулай булсын. Тантана премиясе ул безнең театр сәнгатендә, сәнгать өлкәсендә иң төп һөнәри премиясе, дәүләт бүләге. Ул безнең Татарстандагы алтын битлек, золотая маска дип әйтергә дә була. Һәм ул дөрестән дә безнең өчен бик зур горурлык, чөнки ел сайын Мәдәният министрлыгы Камал театры белән бергә алар ярдәмендә без бу премияне эшлибез. Ул ел сайын аның географиясы арта бара һәм әйтеп китәргә кирәк, бу премия ул дәүләт театрлары өчен генә түгел, һәм бу да аның үзенчәлеге дип әйтергә була, чөнки без монда һәвәскәр халык театрларында билгелибез, һәм шуның өчен бу аның үзенчәлеге дә дип әйтеп була. Һәм шул ук вакытта без соңгы елларда аны сез күрәсез, без бу премияны бүтән шәһәрләрдә дә, бүтән театрларда үткәрәбез, чөнки безнең дөрестән әйткәндә районнарда булган Минзәләдә, Түбән Камада, Чаллыда театрларның хәле әзрәк авыррак Казандагы театрларга караганда, һәм шуның өчен без бу елда мәсәлән безнең Тантана премиясе ул безнең уза 27 март көне без игълан итәбез җиңүчеләрне, һәм алдан берничә көнлек үткәрәбез инде эксперт комиссиясын. Берничә сүз әйтеп китәргә, безнең комиссия ул дөрестән дә югары дәрәҗәдә, һәм аеруча бу ел әйтергә кирәк, безнең комиссиядә Россия Федерациясының театр берлегенең урынбасары катнашачак, Мозговой Дмитрий, ул безгә ризалык бирде, һәм бу объектив яктан да, билге бирү яктан да мин уйлыйм, ул безнең өчен объектив ягыннан яхшырак булачак. Элек беләбез, бу премия Галиәскәр Камал театрында үткәрелде, һәм менә шул максаттан чыгып, бүтән төбәкләргә, бүтән районнарга чыгып, без бу премияне быел әлбәттә үткәрәчәкбез. Ежегодно премия Тантана проводится при поддержке Министерства культуры Республики Татарстан. В этом году объявленный год национальной культуры и традиций. Конечно, эта премия она имеет более содержательный смысл. В этом году у нас участвуют 23 театра. Хочется отметить, что помимо известных театров, в этом году мы узнаем о новых именах в театральном искусстве, о новых театрах, такие как, например, Набережно-Челнинский драматический театр «Либерта», театры городов Альметьевск, Котня, Мензелинск, Набережные Челны. С каждым годом это мероприятие наращивает обороты.
И вот в этом году принято решение о проведении главной церемонии в Альметьевском драматическом театре. Уже второй месяц экспертные и компетентные жюри и комиссии выезжают и смотрят спектакли, которые в рамках репертуарной политики в театрах проводятся. И надеемся, что за 2-3 дня, как правило, проводится окончательная комиссия, окончательное жюри. Номинации достаточно обширны, и еще раз хочу сказать, что главная цель показать не насколько высокого уровня наши основные государственные театры, но сделать все-таки акцент также на театры малых городов. Мы знаем, у нас и федеральная целевая программа есть на это направленная, но в то же время показать зрителю и показать возможности, они действительно обширные театров, которые находятся у нас в районах и в городах республики. Вот вкратце все. Рахмат. Рахмат бик зур. Фәрит Рафкатович, сіз нәрсә көтәсез менә бу елгы тантана премиясеннән, аннары үзешчән театрларны ничек бәялисез? Татарстанда алар күпме? Аларның сыйфаты никадәр? Менә театр әһелләре берлеге рәисе буларак шул турыда фикер әйтсәгез. Исәмесез, хәерле иртә, хәерле көн. Шулай ук барыгыз. Монда чыннан да күбрәк хатын-кызларыбыз, шуңа күрә мин кушылам. Котлауларга барыгызны да узып киткән бәйрәм белән. Сезгә саулык, сәламәтлек, шулай матур булып яшәгез, безне дә шул матурлыкка өндәгез. Инде Дамир әфәнде әйткәннәренә нәрсә генә кушыйм икән? Нинди яңалыклар? Менә монда бу быел катнашты 69 спектакль. 69 спектакль. Һәм менә әйтәсем килә, мине бик бу сөендерә торган күренеш. Монда керде безнең операбыз Кавый-Сәрвәр. Ул да конкурста катнаша. Аны караганнар, бу минем өчен, мәсәлән, үзем өчен бик сөенечле күренеш. Шулай ук 2 театр кызганычка каршы катнаша алмадылар. Бу инде ниндир гадәткә дә кергән нәрсә, Качалов театры. Алар баш тарттылар бу тантанадан, һәм Зеленодольскийда музыкальный театр. Алар да шулай ук быел катнашмыйлар. Шуннан соң быел тагын ниндидер яңалык, менә шул быел председатель юк экспертный советта. Экспертный советта гадәттә председатель үзебезнең мәдәният министрлыгының министр үзе председатель иде. Быел алар миңа тәкъдим иткәннәр иде. Мин спектакльләрем безнең театр катнашканга күрә, мин баш тарттым, шуңа күрә быел председатель юк, 2 сопредседатель. Берсен менә Дамир әфәнде әйтте. Мозговой Дмитрий Александрович, он заместитель председателя СТД-РФ, сопредседатель. Һәм Дамир Данилович үзе. То есть безнең бу юлы комиссиядә 2 сопредседатель, председатель юк. Менә бу бик зур яңалык. Шулай ук катнашалар экспертный советта Корчак Марина Михайловна, ул беренче ел гына түгел, ул инде 2003 ел катнаша, 3нче ел инде мен катнаша. Ул шулай ук менә театральный критик, заведующий кабинетом национальных театров СТД-РФ. Шулай ук катнаша Герусова Александринский театрның, ул руководитель творческо-информационного отдела Александринский театр, чөнки сезгә билгеле бит инде Александринский театр менә инде 3нче ел рәттән, 3 ел элек ассоциация, милли театрларның ассоциацияларын барлыкка килде. Шуңа күрә без Александринский театрын катнаштырырга уйладык. Менә шуңа күрә Герусова руководитель творческо-информационного отдела Александринский театра. Шуннан соң тагын нинди яңалыклар әйтим икән. Тантана чыннан да безнең театрлар өчен аларны ул премияны көтеп алалар. Бик актив катнашалар театрларыбыз. Һәм әйтергә кирәк, менә
Біз бит инде күзәтәбез барыбер милли республикаларда, безнең күрше республикаларда нинчик хәлләр театрларда. Чыннан да Татарстанда театрлар әйбәт яши. Юк, чыннан да шулай. Аны объектив менә күзлектән карасак, әйбәт яши һәм шуның менә югары күренеү ноктасы тантана дип әйтер идем. Чөнки бер республикада андый премия юк. Андый премия юк. Әле монда әйтмәдек, безнең Салимҗанов премиясе да бар. Быел ул булачак ноябрь айында. Шул ук вакытта Наурыз бездә уза. Шул ук вакытта әйтәмеш менә 69 спектакль. 69 спектакль. Карарга туры килде. Менә Елена Николаевна белән аралаштык. Елена Николаевна сказала, я говорит, посмотрела около 50 спектаклей. Вот Елена Николаевна эксперт. Поэтому я думаю, что, конечно же, каждый год по-разному бывает. Театры по-разному живут, от сезона к сезону живут. Где-то что-то успешнее, где-то радует в этом году, какие другие будут радовать. Но надо честно сказать, что премия, любая премия, она, ну как сказать, это всегда сложно. Любая премия – это всегда сложно. Всегда кто-то останется недовольный, всегда кто-то будет говорить, что а почему вот не так, а почему вот так, вот, а почему в экспертном совете вот эти, не те. Премия, любая премия, мы на примере «Золотой маски» можем это наблюдать. Каждая «Золотая маска» после окончания «Золотой маски» еще полгода идет мощная атака на эту премию «Золотая маска», хотя все ее хотят получить. Но, видимо, тот, кто не получал, больше всех обижается. И поэтому, но я думаю, что вообще существование этой премии дает определенную какую-то, ну, как сказать, свободу. Я думаю, что театр все равно держится на какой-то демократии. Если там нет демократии и нет вот этого ощущения свободы, то театр тогда, ну, мәгънәсе да и смысла нету. Поэтому премия, мне кажется, она дает вот эту возможность выбора, возможность не только конкурировать, а как-то общаться, как-то передавать друг другу какой-то опыт. Поэтому я еще раз хочу сказать, что действительно в Татарстане театральная ситуация намного лучше, если сравнивать с остальными регионами. И вот премия Тантана этому очень хорошее такое подтверждение. Вот білмеймін, тағын сұраулар болса, мен жауап берермін. Рахмат, Фәрит Равкадович. Хазар Елена Николаевна сөз берейік. Елена Николаевна, вам слово. Расскажите, пожалуйста, про театр, то, что не сказано еще. Я хочу продолжить тему, которую затронул Фарид Равкатович. Да? Простите. Да, добрый день еще раз. Действительно, Тантана – это очень важная вещь. Помимо того, о чем сказал уже Фарид Равкатович, это еще некий срез театральной жизни республики. И потому что все театры поддают свои премьерные спектакли на конкурс, и в результате можно уже говорить о неких тенденциях, о неких направлениях, да, в развитии театрального процесса. Конечно, каждый год особенный, каждый год имеет свою специфику, поскольку театр – это живой организм, и существует масса и внутренних, и внешних факторов. Но если говорить о специфике нынешнего сезона, то, несмотря на то, что работа еще ведется, эксперты отсматривают спектакли, и рано подводить какие-то итоги окончательные, промежуточные наблюдения все-таки можно сделать. И вот об этом я хотела бы сказать несколько слов. Обращает на себя внимание чрезвычайное разнообразие жанров, стилей и литературного материала, к которому обращаются наши театры. Вот в этом году в ряде спектаклей, которые поданы для участия в конкурсе, поставлены по русской, татарской, зарубежной классике, по литературным произведениям советской эпохи, по современной драматургии. Это что касается литературного материала. Если говорить о жанрах, то здесь тоже палитра достаточно разнообразная и широкая. От бэби-спектаклей,
моноспектакли, традиционные драмы, мелодрамы, трагедии, комедии, до вот таких современных новых жанровых модификаций, которых в последнее время появилось достаточно много. Например, спектакли «Променады», аудиоспектакли, спектакли театра «Горожан», где актеры взаимодействуют с любителями на тему какую-то социально важную. Такие спектакли тоже появились, это не может не радовать, особенно театральная площадка МОН активно занимается этой проблематикой, ну и так далее. Словом, мы наблюдаем вот такое удивительное многообразие, что, конечно, отрадно. Вообще современный театр, он очень многообразен. Сейчас нет какой-то глобальной, такой доминирующей художественной системы или единого стилевого направления. Он очень разный, он осуществляет поиск в разных направлениях, и в результате возникает вот эта удивительная энергетика поиска. Это очень ощутимо. Это было ощутимо уже в последние годы, и этот год не стал исключением. Еще мне хотелось бы отметить рост не столичных театров. Я намеренно не использую термин «провинциальный театр», потому что, с моей точки зрения, он вообще уже не совсем корректный. Понятие провинции все-таки имеет негативную коннотацию, да? А сейчас наши нестоличные периферийные театры, они настолько быстро развиваются, растут, повышается их художественный уровень, они приглашают разных режиссеров, работают в разных художественных системах, не боятся идти на эксперименты. И это очень важная тенденция, и в этом году мы ее тоже наблюдаем. И несколько слов мне хотелось сказать о детских театрах. Это особая история, очень важная. Как бы сюда относятся и детские спектакли взрослых театров, но прежде всего, конечно, стоит говорить о специализированных детских театрах. Это прежде всего Казанский русский ТЮЗ и Казанский татарский ТЮЗ имени Кариева. Реальность вокруг нас меняется, меняемся мы сами, меняются наши дети, их восприятие. И, конечно, современный детский театр не может существовать, не учитывая этих факторов, не учитывая сознание современного ребенка, особенности его восприятия. Мы все знаем, что наши дети вооружены мобильными телефонами, гаджетами, и они в настоящее время нацелены прежде всего на потребление визуальных образов. И вот очень радует, что наши детские театры все эти факторы учитывают, и они ищут новые способы взаимодействия с юным зрителем. Они пытаются вписаться в его систему координат и говорить с ним на языке ему понятном и ему интересном. Они используют приемы других видов искусства, танца, музыки, кинематографа, мультипликации. Они используют всевозможные современные цифровые технологии, элементы компьютерных игр. И это дает результаты. Дети, залы полны, да, дети с удовольствием посещают эти спектакли. То есть, вот, мне кажется, такой контакт найден, и это тоже очень важная тенденция. Ну вот это основные моменты, которые бы мне хотелось сегодня озвучить. Спасибо. Спасибо большое, Елена Николаевна. Хәзер сорауларга күчсәк була торгандыр инде. Хөрмәтле журналистлар, бармы сорауларыгыз? Кем беренче? Рәхмәт. Здравствуйте, Бизнес онлайн, Нурия Фатхулина. Вот хотелось бы вот такой вопрос задать. Вот вы не раз подчеркнули сегодня, что сейчас не столичные театры выдают очень качественный материал. Вот недавно, в прошлом году приезжал Альметьевский театр, в котором как раз-таки в этом году будет проходить церемония вручения. Вот нет ли ощущения, что вектор именно татарского театра сейчас вот перемещается из Казани в другие города, допустим, в тот же Альметьевск, Набережные Челны? Я бы так не сказала. Нет, потому это что вот такой обширный вопрос, это, наверное, больше к Фариду Равкатовичу и Дамиру Даниловичу. Во-первых, приятно видеть представителей Бизнес онлайн на пресс-конференции. Не часто нас своими этим присутствием радуете. Да? Ну, тогда извиняюсь. Даже если есть такая тенденция, мне кажется, это хорошо.
Потому что, вот как я уже сказал, то что все-таки внимание к театрам, которые находятся в Казани, к центральным, оно достаточно больше. И ничего нет плохого в том, то что мы бы все-таки поднимали уровень театров, которые находятся в районах и в городах республики. Я не знаю, как вы, Равкадж, мнение? Ну, я не знаю, на самом деле, я так не думаю, я так не считаю. Мне кажется, как-то это... Я Николаем тоже хотел об этом сказать, наверное, что это идет как-то так параллельно. Но, видимо, это связано с тем, что очень активно стали работать закамские театры. Ну, я тоже не люблю слово провинциальные театры, а закамские театры, маленькие театры, атнинские театры. Просто они стали активнее, вот и поэтому ситуация немножко просто выравнивается. Приятно А то, что сказать. там сместился, там как-то что-то там что-то, а мы, значит, здесь у нас все так стало как-то плохо, а там стало все хорошо. Мне кажется, это не совсем правильно. Ну и положительно нужно отметить улучшение им самой ресурсной базы. Да, это Нижнекамский театр юного зрителя, это, и, мы знаем, новый театр «Мастеровые», это и отреставрированный Челнинский драматический театр. И знаю, что в планах у нас есть и по Мензелинскому театру нужно его отреставрировать. Поэтому, наверное, это тоже дает свои результаты. Потом, мне кажется, тут много факторов. Вы правы, очень много факторов. Ну вот поддержка Единой России, там малых городов. Это, конечно, тоже мощный стимул. Потом то, что вот, ну, при президенте по культуре, по языкам, вот Марат Готович, который возглавляет, там очень много проектов, в котором активно участвуют вот именно театры, закамские театры, и вот Альметьевский театр, и Челнинский театр, я знаю, насколько они активно в этом участвуют. То есть было объявлено много всяких конкурсов, и поэтому, то есть вообще как бы такое национальное вдруг стало очень важно. Вот. Потом центр, он немножко такой более рассыпчатый, а там более концентрировано все. Рахмат. Тагын сораулар бармы? Айгөл. Сенімсіз Илья Тришиманов ялқын номинациялар турында сұрасым келген еді. Белгілі менде неше номинация болacak, яңалары ма, ескілері ме кетешек, шолардың турында сөйлеп кетсеңіз еді. Менә мин атап ките алам. 17 номинация. Дебют, лучшая эпизодическая роль, лучший актер театра кукол, лучшая женская роль второго плана, лучшая мужская роль второго плана, честь и достоинство, лучшая роль в музыкальном спектакле, это опера, музыкальный спектакль, мюзикл. Шансом на минимум мәсәлән бу бик яңа. За выдающиеся достижения в сезоне. Какой-то недряная номинация. Да. Лучшая роль в музыкальном спектакле. Причем 2 номинации. Видимо, опера и балет. Потом лучшая женская роль, лучшая мужская роль за актерский ансамбль. Лучший спектакль для детей, лучший спектакль малой формы, лучший спектакль большой формы, лучший музыкальный спектакль, эксперимент. Но әйтергә кирәк, менә актерский ансамбльдан соң, менә актерский ансамбльга 12 номинациялар акчалата, име? Менә булар, алар поощрительныйлар. Һәр номинацияда 100 меңлек акчалата премиялар бар. Һәм әйтеп китәргә кирәк, тантана премия кысаларында тагын махсус премия бирелә Дамир Сираҗиев исеменнән. Һәм ул да акчалата булачак. У нас спецпризлар бар, театр әһелләре берлегенең премиясе булачак. Потом Жиганов исемендәге консерваторияның премиясе булачак. Шуннан соң Сәхнә журналының аерым махсус премиясе булачак. Шуннан соң вот Единая Россияның шулай ук аерым бер спецприз булачак. Менә шулар. Спецприз 1, 2, 3, 4 спецприз тагын белән булачак. Так. Булды бугай. Бу бүләкләр бөтенесе шушы тантана кысаларында бит. Ие.
Тагын сораулар бармы, хөрмәтле журналистлар? Можно вот Вот там. Халил Шамиль, Татаринформ. Елена, я отчество не вижу. Елена Николаевна. Николаевна. Елена Николаевна, вопрос к вам все-таки. Номинация «Честь и достоинство». Вот по каким критериям определяется? Как вы определяете эту номинацию? Да, простите, да. Речь идет о многолетнем честном служении театру. Как правило, это ветераны театра, которые отдали ему много лет, и в биографии которых значимые театральные работы. Ну, не только возраст, безусловно. Опыт, личный вклад. Прежде всего, да, это личный вклад, да, личный вклад, который был сделан в театральное дело республики. Ну, я не участвую как бы в экспертном в этих делах, как бы, но я, например, от себя бы хотел бы добавить вот по поводу этой номинации. Конечно, здесь не только потому, что правильный вопрос, не только потому, что он проработал там 40, 50, 60 лет. Ну, как бы, как бы это так сказать, ну, я боюсь сказать, там, участие в общественной жизни, там, да, но все же педагогическая какая-то деятельность есть у актеров, которые не просто играют только на сцене, а еще как-то более влияют на общественную жизнь не только посредством театральной своей как бы жизни, а другими некими вот качествами, да. Нурия, сезнең сораугыз бар дип уйлыйм. Вот вдогонку первого вопроса, вот Фарид Равкатович, вот вы упомянули, что сейчас национальный театр выходит, ну такое вот большое значение имеет национальный вопрос. И вот недавно, в прошлом году, то есть Валерий Фокин говорил, что у национальных театров сейчас есть очень большие, хорошие перспективы заявить о себе, сказать новое какое-то свое видение, показать. Вот у национальных театров Татарстана вот какое будущее, что в нынешнем году вот в таких обстоятельствах они могут выдать, какой материал? Ну, такой какой-то очень мощный вопрос. Я как-то не берусь уже так конкретно на него отвечать очень тяжело. Потому что вот будет Тантана, мы посмотрим там, как будет оценено и что выйдет на первый план. А потом будет Навруз. Навруз пройдет в июне, мы там увидим огромное количество национальных спектаклей, ну, театров. Я думаю, что господин Фокин это сказал с большой надеждой. С большой надеждой. А что касается, что действительно национальные театры вышли как-то на арену уже такой, не только общероссийскую, а международную арену, ну, я думаю, все факты говорят об этом. Это и номинирование на «Золотых масках», это и участие в международных проектах, гастроли, ну, которых сейчас, конечно, уже будет все меньше и меньше. Вот, поэтому тут как бы факты налицо, я даже не берусь как-то перечислять это все. Но то, что есть проблемы, почему я, например, сказал о том, что действительно положение в Татарстане, в республике у нас все-таки на зависть другим остальным регионам. Нет, правда, это действительно так. Я тут не потому, что здесь министерство сидит или хочу там как-то... Это действительно так, потому что мы знаем, как живет театр в Хакасии, как живет театр национальный на Алтае, как живет театр в Тыве. Вопрос национальных театров очень сложный, потому что если мы говорим, что театр это все-таки институт, а он должен быть институтом театра, на сегодняшний день особенно, по сохранению языка, по сохранению культуры. Языка сегодня вообще на первом месте стоит. Языки чуваши, мордва, мари-эл теряют
они теряют возможность играть на своем собственном языке. Фестиваль «Навруз» – одно из условий, спектакль приезжает, чтобы он был на своем родном языке. Потому что есть заявки, национальные театры заявляют спектакли, но они на русском языке, допустим. Мы сразу говорим, что есть положение, по положению, пожалуйста. Это очень серьезнейшая проблема, это беда, которая еще аукнется. Поэтому то, что Фокин создал, и то, что Фокин Ассоциацию национальных театров создал, и то, что мы проводим здесь, и Тантано, и Навруз, и конкурс драматургии татарской, и то, что все проекты, которые сейчас направлены на то, чтобы все-таки все это сохранить, чтобы театры остались действительно и стали как никогда сейчас именно институтами по сохранению культуры, языка, этнической какой-то идентификации собственной. Мне кажется, сегодня это очень важный вопрос. Просто важнейший. Потом национальные кадры. Это, вопросов очень много. И которые, в общем-то, по мере возможности мы пытаемся решать, обсуждаем, говорим об этом. Что-то получается, что-то не получается. Нет, и действительно, говоря в этом контексте, хотелось бы отметить уникальность все-таки фестиваля «Навруз». И не потому, что здесь Фальк Равкач сидит. Этот фестиваль действительно уникальный. И вот именно в контексте народных театров, когда мы говорим. И стоит отметить, мы же с вами все это видим, какая поддержка сейчас на федеральном уровне. И серьезные решения приняты по развитию школьных театров. Да, и, наверное, я считаю, что это правильно, потому что прививать вот эту любовь к театру, любовь к театральному искусству, она должна со школьной скамьи быть. Да? И если мы говорим, что все-таки сила Российской Федерации – это в многонациональности, конечно, исходя из этого, в этом контексте внимание к национальным театрам, оно должно быть на достойном уровне и в дальнейшем. Спасибо. Нары менә әйтәсем килә инде, монда сорау бирделәр. Менә Әтнә мәсәлән, Әтнәдә хәзер башта Гомәр Мәрдәнов исемдәге конкурс игълан иткәннәр. Балалар теге мәктәп театрлары арасында. Мәктәптә театрлар булдырырга. Хәзер драматургиягә игълан иткәннәр конкурс. Балалар пьесалар яза башласыннар дип. Бу бит гаҗәеп татар телендә. Бу бит мен әле күптән түгел генә аралаштым Ленур белән, директорлары белән. Бу аның инициативасы. Шуңа күрә я согласен, да, на сегодняшний день национальные театры, не только национальные театры, но вот нашего региона театры, они очень активны, очень активны, очень активны. Но я опять же повторяю, что это результат многих факторов, многих инициатив, которые, в принципе, идут даже сверху. Поэтому все-таки хочется в конце сказать, поблагодарить Министерство культуры. Министерство культуры. Нет, действительно, реально вас поблагодарить за ваше внимание к этому вопросу, не только к этой премии, а вообще к этому вопросу. Спасибо большое. Я думаю, Тантана пройдет. Потому что, например, в Челнах прошел замечательно. В том году в набережных Челнах, замечательно прошел. Несмотря ни на что, несмотря ни на какие нападки, которые пытаются все время укусить. Вот. Но это всегда так. Это всегда так. Они все время ищут что-то вот такое нехорошее там. Вместо того, чтобы порадоваться всем вместе. Вот я думаю, что в этом году в Альметьевске тоже будет замечательно. Алла тілесе. Рахмет, Рүзидә ханым, сұрағыңыз бар деп маңладым. Сұрау Дамир Даниловичқа. Дамир Данилович, менә ике театр катнашмый дидек. Качалов театры һәм Зеленодольский театры. Ни өчен икән министрлык ягыннан белештегезме? Качалов театрының ниндидер претензиялары бар, нәрсә ошамыймы, әллә аларның спектакльләре юкмы, нинди сәбәп? Зеленодольский театры алар бит инде үзләре федераль проект буенча акча да алалар. Ничек алар күрсәтмиләр үзләренең эшләрен? Без әле белешмәдек, ләкин һәр хәлдә белешербез һәм үзебезнең нәтиҗәләребезне ясарбыз бу турыда. Рәхмәт сорагыз өчен. Тагын сораулар бармы? Да, у меня последний вопрос, вот такой позитивный. Вот сегодня упоминалась опера «Кави Сарвар». Мы все знаем, что это с большим успехом она прошла. Невероятная опера Мироши
И вот хотелось бы узнать по поводу этого, вот этой работы. Она вот номинирована на Тантану. Вот какое будущее ждет эту оперу, потому что мы знаем, что она ни в каком театре не играется, ни в каком театре она не закреплена. Все-таки Министерство культуры как-то будет содействовать в этом вопросе, потому что запрос есть, и у многих татарстанцев тоже есть интерес к этой опере, и хотелось бы узнать, что будет дальше. Такой популярный вопрос в контексте последнего времени. Мы неоднократно давали и интервью, и пояснения по этому вопросу. Наверное, никого не нужно знакомить вообще с историей, да, как появился Кави Сарвар. Все присутствующие об этом знают, что это на встрече президента Миляуша Харюна вышла с инициативой на встрече Раиса. Этот проект был поддержан. Мы буквально недавно встречались еще раз и с Миляушей Харюлиной, разговаривали о будущем, которое будет. Здесь что хочется отметить? В первую очередь, мы знаем, что очень многие, кто хотел посетить, у них не было возможности. И это вот как бы, наверное, первое, на что стоит обратить внимание. Сейчас, в данный момент, мы прорабатываем несколько вариантов. Один из них – это возможное участие в осеннем фестивале «Конкордия». Еще раз показать эту постановку. Возможно, есть мысли и выйти, показать ее в Москве в рамках Дней культуры, но это пока все в наших планах. Но видя, какое внимание от общественности мы получаем после этой постановки, все вот эти позитивные комментарии и отзывы, понятно, мы будем на это реагировать и понимаем то, что нужно развивать, нужно поддерживать в первую очередь. Да, вот как бы самая главная особенность, и очень важно, что это действительно наш молодой композитор, который сам сделал все партитуры, это порядка 800 страниц. Это действительно колоссальнейшая работа. Вот если здесь есть специалисты, кто по музыке знает, это, действительно, вот если взять за последние годы, мало кто такое делал, и вот еще в молодом возрасте. Также стоит отметить, данная постановка уже получила в прошлом году премию федерального уровня «Палитра». И, конечно же, обращая внимание на это, мы будем дальше сотрудничать и поддерживать как автора, так же ее начинание. Спасибо за вопрос. Хөрмәтле кунаклар, менә шу сөйләшү барышында яңадан фикерләр килдеме? Әйтер сүзләрегез бармы? Елена Николаевна, может, у вас есть что добавить? Да нет, просто желаю Тантане успеха, желаю всем театрам успеха и надеюсь, что все пройдет хорошо. Судя по тому, по качеству тех спектаклей, которые подали на конкурс, все у нас будет хорошо. Һәм әлбәттә, сезне барыгызны да көтәбез. Мин уйлыйм, без ниндидер СМИ өчен аерым шәхсән транспорт әзерләячәкбез. Шул чөнки сезнең ярдәмендә бу премияның дәрәҗәсен үстәргә сездән ярдәм кирәк булачак. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Фәрит Рафкатович, әйтер сүзегез бармы? Рәхмәт. Бик кызыклы темага эчтәлекле сөйләшү булды. Кунакларыбызга бик зур рәхмәт. Пресс-конференция тәмам.